считают меня некрасивою. Так зачем же он ходит за мной и в осеннюю пору дождливую провожает с работы домой, и в осеннюю пору дождливую провожает с работы домой. И куда ни пойду, обязательно повстречаю его на пути. Он в глаза мне посмотрит внимательно, скажет: лучше тебя не найти. А вчера, расставаясь вечером, уходить не хотела ни за что. И чтоб я не озябла на плечи мне, осторожно накинул пальто. И чтоб я не озябла на плечи мне, осторожно накинул пальто. Оттого я такая счастливая, улыбаюсь везде и всему. Если скажут, что я некрасивая, не поверю я, нет, никому. Если скажут, что я некрасивая, не поверю я, нет, никому. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы в очень уютном, теплом, гостеприимном ресторане «Иксо» в одном из самых известных наших отелей Смолино Парк. И, естественно, в такое интересное и очень респектабельное место мы решили пригласить нашу любимую исполнительницу Галину Баринову. Вы просто влились в нашу команду вот такой полноценной большой рекой, и это вообще такое замечательное время, которое мы вот сейчас с сестрой проводим, когда собираем всех музыкантов, которые были с папой, которые не были с папой, а только хотели и теперь приходят к нам. Это вообще замечательное очень время, и мы очень рады, что вы в нашей команде, вы с нами и являетесь гостьей нашей передачи. Здравствуйте. Здравствуйте. Хочу вас поблагодарить за приглашение. Для меня это большая честь. Я Виталия Абрамовича знала больше 20 лет. Вот, и то, что вы продолжаете его дело, это честь вам и хвала. Ну, кому, как не детям, продолжать дело, начатое родителями. Мы сами все родители, взрослые люди, у нас у всех взрослые дети. И мы бы, конечно, каждый родитель мечтает о том, чтобы дети были продолжателями его дела. А вот песня «Называют меня некрасивой». Это песня моей любимой мамочки. И я ее знаю, лет, наверное, с 7-8. То есть у вас в 7-8 лет было желание петь эту песню? У меня желание петь с 4 лет. Я пела Ольгу Ковалеву, я пела Зыкину, я пела Иосифа Кобзона, я пела всего Шаляпина. Да, но это когда еще у меня сознание было детское, когда я стала взрослеть, уже стала. Вы перешли на Изабеллу Юрьевну. Стала взрослеть, я пела в огороде, это все. Я уходила в поле. Ой, полным полна моя коровушка, есть и синицы, и парочка. Пожалей, душа, за задовушка, молодец.
Как завижу черноокую, все товары разложу. Цены сам платил немалые, не торгуйся, не скупись. Подставляй-ка губки алые, ближе к молодцу садись. Подставляй-ка губки алые, ближе к молодцу садись. Вот и пала ночь, туманная ждет удалый молодец. Чу, идет! Пришла славная, разложила товар Ох, легка, легка моя коробочка плеч, не режет ремешок. А всего взяла за знобушка бирюзовый перстенек. А всего взяла за знобушка бирюзовый перстенек. Браво! Не мне. Это вот тем людям, кто создал эту песню. Стихи Некрасова. Стихи Некрасова, музыка народная. А что такое народная музыка? Кто-то сочинил ее, конечно же, какой-то талантливый музыкант. И, может быть, Просто- даже не профессиональный, Скорее а всего. просто Конечно. вот Скорее из всего. народа. И не сохранилась, затерялась, а песня из уст в уста, из уст в уста, из уст в уста дошла до наших времен. Я думаю, что даже каждый, кто передавал, вносил что-то свое. Конечно, И вот она вот так вот она вот Конечно. такая. Все поют ее по-разному. Все поют по-разному. Вот сейчас начнем петь, я ее спою совершенно по-другому, потому что Да. она такая благодатная, она дает такой простор фантазии. И в истории нашей передачи останется именно эта версия. Для будущих поколений. Для будущих поколений, конечно. Я ни на минуту не пожалела, что когда-то я переступила порог детского дома, и вот там осталась уже на 22 года. То есть вы в детском Я доме не меняю. работали? Сначала на полставочки, а потом, когда я ушла на пенсию, я перешла работать То есть там на ставку. какой-то коллектив, да? В детском Дети, доме? сироты воспитываются в детском Да вы доме. что? И я занимаюсь творческим развитием этих Давайте детей. их как-нибудь Это пригласим. же очень, наверное, Вот. тяжело. Вы можете к нам просто приехать в мой музыкальный зал, и я вам покажу. Дети у меня и поют русскую песню, и танцуют хороводы, играют на шумовых инструментах. У меня есть детский театр. Для детей, которые в детдомах, представляешь, как это для них важно? Мне кажется, это Потому просто что, формирует их личность. Конечно. И, это делает их душу добрее. Лучше. Они Да. не пойдут там уголовниками куда-то, Да, а да. будут как-то А еще, знаете, выберут. я Дети хотела- разные. Дети разные. И я, знаете, хотела сказать, вот что мне, например, очень приятно и радостно, то, что нашу передачу очень много смотрит молодежи. Я получаю огромное количество писем в соцсетях, и приходят письма к нам просто на адрес на фонд. Письма я получаю, вот вы знаете, моя мама смотрела, и оказывается, это так интересно, и это было для меня настоящим открытием, то, что нас смотрит поколение гораздо моложе, чем то, о котором я думала. Я считаю, что, наверное, главная задача нашей передачи – собрать людей у экрана, чтобы они, может быть, вместе с нами стали бы петь, потому что песня, она объединяла всю семью, она делала ее сильнее, крепче и дружнее. И вот я думаю, что если люди будут смотреть, пусть даже хотя бы 2 раза в неделю, да, но они будут садиться рядом вместе и вместе с нами эти песни петь, то, может быть, вдруг их семья станет дружнее. Погас закат, за мир пришел, село огнями светится. Ах,
не пришел. Я так хотела встретиться. Ах, почему ты не пришел? Я так хотела встретиться. Я все надеялась, ждала, и об одном все думала, как огорчить тебя могла, как ревновать надумала. Ведь ты совсем не виноват, что ни одной мне нравишься, что всех красивее из ребят и на работе славишься, что всех красивее из ребят и на работе славишься. Погас закат над Иртышом, мерцают звезды ранние. Ах, почему ж ты не пришел сегодня на свидание? Ах, почему ты не пришел сегодня на свидание? Я была в городе Нафтусе лет 30 тому назад по состоянию здоровья. Ничего не могу понять. Спускаюсь к этому источнику, где пьют эту воду на Нафтусе. Огромный тысячный хор. Огромный. Там это вокалотерапия, искусствотерапия. Люди собираются и поют. Потом мы стали изучать, когда я в санатории начала работать, именно по вокалотерапии. Когда поют люди, у них идет вибрация внутренних органов. Массаж. Массируется все. Легкие, печень, кишечник. И это идет своеобразное лечение. Да. Особенно легочная система. Да. Задерживаешь дыхание, протягиваешься. И оказывается, пение это лечебная процедура. И поэтому хоры – это лечение пением, лечение души, сердца. Когда человек поет красивые песни с красивыми словами, с красивой мелодией, в хорошем компании, с хорошим настроением, он выходит радостный и счастливый, он, когда эмоции положительные, все. Мы у нас на концерте решили ввести такую традицию. Мы будем на каждом концерте выбирать какую-то определенную песню и всем залом ее петь. Мы распечатываем листочки. Вот у нас на прошлом концерте мы выбрали песню «Галина», которую Родник пел. Вот, мы всему залу раздали слова, и мы всем хором, всем залом, всем хором пели эту песню. Поэтому вы, когда на концерт к нам приедете, выберите сами такую песню, и мы напечатаем слова и раздадим всем зрителям, и будем вместе хором петь. Потому что я считаю, что это очень важно. Это важно. А я про Калину не договорила. И я слышу эту Калину. 30 Вот этот лет тому тысячный назад. хор Тысячный поет. хор. Там люди записывают слова, у них тетрадки, они переписывают все. Я, как истинная патриотка, хор, я сама хоровик, хормейстер. Калина там пелась. Еще Плешивцева не было. Да, Калины уже Вдруг появляется у нас на небосклоне такой самобытный, калорийный исполнитель, как Иван Антонович Плешивцев. И эта Калина просто за ним закрепилась из-за того, что он ее первый вытащил просто да, на публику. первый ее на публику. И он, конечно, ее пел самобытно. Да. Самозабвенно. Он ее пел по-своему, очень колоритно.
И сам он, дядька-то такой был очень интересный. Поэтому, ну, об этом можно говорить до бесконечности. Давайте петь. А давайте Калину сейчас и споем. А давайте. Давайте. Давайте Калину. Память. Ой, Калина, в речке тихая вода. Ты скажи, Калина, как попала ты сюда? Ты скажи, Калина, как попала ты сюда? Как-то раннею весною парень брал и прискакал, долго мною любовался, а потом с собой забрал. Он хотел меня, Калину, посадить в своем саду. Не довез он землю бросить, думал, что я пропаду. Не довез он землю бросить, думал, что я пропаду. Навсегда здесь поселилась, где щебечут соловьи. Она всегда здесь поселилась, где щебечут соловьи. Трактористы, комбайнеры каждый день бывают тут. Тонких веток не ломают свет мой белый берегу. Свет мой белый берегу. Ты не дуй, голубчик, ветер, не считай за сироту. Я с землею подружилась, вот по прежнему цвету. Я с землею подружилась, вот по прежнему цвету. Детский дом – это особая страна, так скажем. И Как вы находите ключик к сердцу? только любовью. Другого пути нет. Любовью, и еще раз любовью, находить подход любыми путями к ребенку, потому что у него психика подорвана. Вот. Если не любишь ребенка, если не любишь детей, туда лучше ходить не нужно. Понимать, принимать, прощать. Как это для них важно, я даже не представляю. Это не просто. Сколько это для них важно. Это не просто дается, поверьте мне. Вот я очень долго не могла привыкнуть к работе, но сейчас я поняла, это мое место. Я должна там быть. Но мне кажется, и сцена тоже ваше место.
А без сцены я не могу. Простите меня, пожалуйста, я без сцены не могу. Поэтому, и когда я выхожу на сцену, я перед народом искренне, вот как вот, знаете, перед святой иконой. У нас на прошлом концерте люди подходят, говорят, а Баринова когда будет? А когда будет Баринова? Когда вы ее пригласите? Баринова, когда позовете, тогда и придет. Да вот сейчас у меня еще такой баянист роскошный. Да я с ним хоть куда. Но иногда под баян я кое-что себе подыгрываю. Давайте Иногда. тогда И поменяемся. две-три песенки в концерте я обязательно беру в исполнении под баян. Я подхожу и говорю, дружочек ты мой, ты, наверное, уже по мне соскучился. Народ молчит, не знает, как реагировать. Вот. И я его беру. Вот дай-ка мне его, дай-ка мне. Дай мой золотой, он зелененький, как раз такой, как я. Вообще, он прям специально Я для беру, я с ним разговариваю. Ну что, Семеновна? Семеновна. Звали девушку По отчеству Семеновна. и не зря молва народная гласит. Хоть и трудно ей жилось, но все равно она лучше всех плясать умела на Руси. Под сердце стук выходит кровь. Смотри, да не дыши, Семеновна, Семеновна, а ну давай пляши, Семеновна, Семеновна, а ну давай пляши. У Семеновны за зимами, за веснами вся головушка покрылась сединой. Но не раз ее просили внуки взрослые. Ну-ка, бабушка, тряхни-ка стариной. Под сердце стук, а выходит круг. Смотри, да не дыши. Ой, Семеновна, Семеновна, а ну давай пляши, Семеновна, Семеновна, а ну давай, давай, давай пляши, Семеновна, а ну давай пляши. Хоть прошли года, но и сегодня помним мы, как Семеновна в лихой пускалась пляс. Потому и песня добрая народная называется Семеновна у нас. От сердца